Для кого-то, быть может, стану живой водой. Для кого-то святой или мертвой. Для кого-то никем никогда не стану. И от этого режу старые раны, чтоб сильнее и глубже запомниться или не быть. Но когда иссякают источники нелюбви, или русла любви всепрощающие пересыхают, мне так хочется пить, страстно и жадно пить, и никак не узнать, на самом деле, какая я. Ведь я снова иду к тем, кто ждет и не ждет, я вбираю чей-то воздух, огонь и лед, и опять не узнать, какая я, состоящая из других. По моменту, по джоулю с каждого, только верю, живой водой все же стану кому-то однажды я.